Я скучающе смотрел в окно своей кареты. Мимо не спеша проносились дорогие лавочки с вычурными названиями. Особенно сильно выделялись пункты обмена жизненной силы. Возле одного такого пункта, носящего название «Мана в руки», я заметил двух бедно одетых детей. Я бы проехал мимо, ведь увиденное меня никак не касалось, если бы не маленькая плачущая девочка. Она крепко обнимала мальчика, чуть выше нее ростом, и говорила, что совсем не хочет есть. Сюжет был довольно обычен для нашего мира. Дети бедняков, оставшиеся без родителей, меняют свои годы жизни на особую энергию – ману. Без нее в наше время ты не представляешь какой-либо ценности. Пустой кристалл души в районе груди – это приговор. Еда, жилье, транспорт, больницы, адвокаты и школы – за все нужно платить манной. В нашем мире только так. Есть мана, можешь пользоваться магией. Магия – это процесс, при котором создается что-то из ничего. Да, но не совсем так. Предком магии была алхимия. Древнее учение, в котором использовался закон равноценного обмена. Для получения какой-либо вещи нужно отдать что-то равноценное. Алхимики могут превращать одни вещества в другие и изменять форму вещей. Но всегда ли хочется совершать честный обмен? Дабы обмануть самый главный закон, алхимики создали философский камень. Так они могли обрести абсолютную власть над материей, сущностью жизни и смерти. Создав устройство, способное черпать энергию прямо из жизненного потока, в котором находилось множество душ, ждущих дня своего перерождения, они поместили в него философский камень. Он должен был впитать в себя души и сделать владельца Богом, бессмертным существом, чьей власти создать лишь силой мысли все что угодно. Но не вышло. Произошла насильственная трансмутация человека. Душа более не могла оставаться в теле. В считанные дни люди иссыхали и умирали от недостатка энергии. Чтобы спасти оставшихся людей, алхимик Смоушер создал кристалл, в который можно было заточить энергию души. Кристаллы трансплантировали в грудь людям, тем самым остановив вымирание. Жизненный поток был разрушен, вместо него в нашем мире появилась манна и магия. Кому-то повезло, они могли самостоятельно регенерировать магию, тем самым пользоваться магическими предметами, без которых жизнь в новом мире сродни проклятию. Всего лишь одно прикосновение к магу-кувшину, и он заполнится чистой водой. Для этого не нужно много маны, но бедняки не могли пользоваться магией. И таких людей было большинство. У бедняков в кристаллах души было ровно столько энергии, сколько лет жизни им отмерено. И вот именно эту энергию можно было обменять на ману. Это страшный, равноценный обмен прошлого. Кристаллы стали своеобразным счетчиком жизни для одних и безграничной властью для других. Манна убила больше душ, чем железо тел. Я прислонил ладонь к карете, и та остановилась. Неспешно вышел на дорогу и подошел к детям. Они были увлечены трагичным разговором и не заметили моего появления. «Сколько?» – спросил я строгим голосом у мальчика. Он вздрогнул от неожиданности и спрятал девочку за свою спину. «О, так они близнецы!» «Не нужно обращать на нас свое внимание, господин. Пожалуйста, пройдите мимо», — сказал мальчик твердым голосом, но дрожащие коленки выдавали его страх. «Я спросил у тебя сколько. Покажи мне свой кристалл». Не дожидаясь ответа, я рванул рубашку пацана, и еле держащиеся пуговицы покатились по земле. «Значит, осталось 9? На вид тебе не дашь больше 12. Сколько ты хотел обменять? 1 месяц? Или же год? А может все 2? Ты вообще хочешь дожить до совершеннолетия?»
Я понимал, что несу бред. Мои слова ничего не изменят. Зачем этим двоим думать о том, что будет через год? Булка хлеба им нужна сегодня. Дети молчали, опустив головы. Даже если я их разозлил, они ничего не могли сказать в свою защиту. Без маны ты ничего не можешь. Я постарался успокоиться. Все должно было быть не так. Не этого я хотел, создавая кристаллы души. Я просто хотел спасти как можно больше людей. Но должен был помнить, благими намерениями вымощена дорога в ад. Как вас зовут? Вам есть куда вернуться? Близнецы переглянулись и помотали головами. Я Карл, а это моя сестра Диана. У наших родителей опустили кристаллы около 5 лет назад. Видя, что я не собираюсь причинять им вред, дети немного расслабились. Я щелкнул пальцами, и в моей руке материализовался большой рыжий апельсин. Щелкнул второй раз, и с него исчезла толстая кожура. Разломал надвое и отдал детям. Вот что, Карл и Диана, мне нужны работники в моем поместье. Вы будете помогать по хозяйству, а я вам платить манной. 2 раза в месяц каждому. А еще вы сможете есть столько апельсинов, сколько захотите. В моем апельсиновом саду в этом году большой урожай. Я немного лукавил. На самом деле, мне не нужны никакие работники. В моем доме все управляется магией. Сначала я просто хотел дать этим детям заряд маны, который обеспечит их лет на 10 каждого, пока они достаточно не повзрослеют и не смогут найти работу. Я передумал, так как заметил одну очень интересную вещь. Если вы согласны, то можете сесть в мою карету. Если нет, то оставайтесь на улице, пока ваши кристаллы не опустеют. Выбирайте. Я знал, что они согласятся, даже если сейчас не доверяют мне. Когда у тебя ничего нет, страх отступает. Братик, пожалуйста, пойдем с этим добрым господином. Я не хочу, чтобы ты, как мама и папа. Она тихонько заплакала. Так горько, как могут плакать только дети. Хорошо, Диана, не плачь, пожалуйста. Скорее, садись в карету. Девочка ушла. Карл поднял на меня свои взрослые усталые глаза с появившимся в них крошечным огоньком надежды и спросил. Почему вы позвали нас к себе? Неужели и вправду нужны работники? Да еще и дети? Мне нравится твоя проницательность, Карл. Тогда и ты мне ответь. Твой кристалл. Судя по его цвету, он уже давно должен был опустеть. Ты смог придумать, как уменьшить расход жизненной силы? Я нетерпеливо переступил с одной ноги на другую. Пусть он скажет «да». Мальчик немного поколебался и кивнул. Я радостно цокнул языком. Что же, вот тебе и ответ. Мне необходимы твои знания. Думаю, вместе мы сможем найти выход. Хорошо, я все вам расскажу. Простите, господин, а как мне к вам обращаться? Мальчик слабо улыбнулся, и мы поспешили к карете. Смоушер. С этого дня зови меня учитель Смоушер. Карета направилась к дому алхимика. Это был последний день, когда Диана и Карл ночевали на улице. У обреченного мира вновь появилась надежда. А огромное спасибо моей подруге, что согласилась помочь в озвучке этой истории. А если тебе нравятся истории, что я нахожу, либо мой голос, не забудь поставить лайк и подписаться. Ну а в случае, если хочешь смотреть новые видео первым, не забудь про колокольчик. Всем удачи и пока-пока!